coming straight from the. Les flics amènent quelqu'un au SAMU et oublient le frein à main. Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком, ага. С ребенком. А, ну искусственный свет. Мне прям... Правой стороны разделите. Заметно справа, но не перестраивайтесь. Я не перестраиваюсь, я не перестраиваюсь. Я ехал прямо. Вот даже поворот. Я ехал, вот заметно справа, прямо на линии. Если мы едем сейчас, вот что не так? Ну хорошо, я отправлю видео, приемный ГИБДД, пускай там рассмотрят. Вы перестраиваетесь, понимаете? Я одновременно перестроение не обязан запустить. Если я еду прямо по своей полосе, вы перестраиваетесь, понимаете? Меня перестраивают по правилам. Я не перестраивался в вашу полку, это четко по своей прямо.
Крик Подмосковья. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковья Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналю. А Блядь, всё, творите, блядь. ебаньку ты ебаная, блядь. Вообще пиздец. Recorded it? Yep. Сегодня. Ну ладно, до вторника. Надеюсь, мы станем. Да, Светлана Далько, да, ожидается, мы будем встречать вторую часть представительниц организации «Дорога добра». Вот, за сегодняшнюю студию. Ну, кстати, есть билет для того, чтобы новости. Скажи, почему они не ясно? Forever. I'm Byron Jackson. Never meant to make you